Здорово. К моменту перехода с бега на шаг, чтобы о чем-то тебе рассказать, я пробегаю примерно 2 километра. Встречай день большого ветра, посвященный регистрации самого сильного естественного порыва ветра, измеренного на поверхности Земли. 12 апреля 1934 обсерватория Маунтин Вашингтон зафиксировала скорость ветра 231 милю в час, 371 километр в час. Даже без урагана или торнадо может быть очень ветрено. Буря, демонстрирующая силу природы, может нарушить подачу электроэнергии, воды, выкорчевать деревья, нанести ущерб инфраструктуре, но он также и наш друг. Сохраняет прохладу в жаркий день, питает паруса могучих кораблей. Да и смотри, как в лесу, благодаря ему, классно. Эгей! Смотри на жизнь веселей. Спасибо! Связь.